запалила. Радость переполняет сердце. 진짜 예배가 이렇게 소중한지 정말 많이 못 느꼈던 것 같아요. Мне кажется, я до этого не ощущала, насколько вот много пламени в наших сердцах во время богослужения, как это здорово. 우리 이렇게 벅찬 마음으로 마라나타 한 번만 더 찬양을 해볼까요? Давайте еще раз этот восторг передадим в этой хвале Маранафа. 마라나타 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 Иисус Господь, о приди царевна, дай прославлять Тебя, Господь, все народы на земле. Маранафа, Иисус Господь, о приди царевна, дай прославлять и танцевать народов братьев на земле. Иисус, встанем вместе, приготовим путь Господу, смирясь царство, приступать на края земли, когда землю покроет слава Божия, наполняешься встретим Господа. Маранафа, Маранафа, Аминь, приди царь Господь Иисус. Маранафа, Маранафа, Аминь, приди царь Господь Иисус. 사랑하신 우리 하나님 감사합니다. Любимый, любящий наш Господь, благодарим Тебя. 주님께 이렇게 찬양 드리는 가운데 우리 모두에게 성령 가득하시길 소망합니다. Господи, мы Тебя просим, мы мечтаем о том, чтобы среди вот этих хвал, воспевания, восхваления сам Святой Дух наполнил наши сердца без остатка. 우리 다 함께 신앙 고백 드린 뒤에 신지민 집사님께서 기도해 주시겠습니다. Давайте все признания прочитаем, апостольский символ веры и помолиться представительской молитвой диакон Шащин. Верую в Бога Отца, всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божьего и Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. В третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Верую в Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение святых, прощение грехов, воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. 이제 한국에서 코로나가 물러가고 있습니다. 여러 가지로 저희를 공급해 주시고 지켜주신 주님께 감사합니다. Господи, сейчас и с земли корейской постепенно вирус отступает, корона отступает. Спасибо Тебе, Господь, что все это время Ты не оставлял нас, Ты знал о наших нуждах, Ты наполнял наши жизни. 코로나로 인해 고통받는 다른 나라를 위해서도 기도합니다. Давайте помолимся и за все остальные страны, которые еще страдают от вируса.
어서 백신이 나와서 코로나를 이길 수 있게 도와주세요. Пожалуйста, Господь, помоги найти все способы, найти и изобрести вакцину, чтобы избавиться от этого вируса. 저희들의 어려움과 고통을 아시는 주님, Господь, Ты знаешь все трудности нашего сердца, все наши страдания. 어려운 중에도 서로를 돌아보아 나눌 수 있는 넉넉한 마음을 주세요. Пожалуйста, позволь нам, не забывая, даже в наших трудностях, даже в нашей собственной беде, смотреть вокруг, кто нуждается больше, чем и кому нужна наша помощь. 이 시간 주님의 손길로 연약한 지체를 치유하여 주실 것을 믿습니다. Мы верим, Господь, что Ты Своей святой, исцеляющей рукой излечишь всех тех, кто нуждается в Твоей помощи. 아픈 지체를 가진 가족에게 평안함과 인내와 용기를 잃지 않도록 붙잡아 주시고 Господи, пожалуйста, в семьях у тех, у кого есть больные, тяжело больные, пожалуйста, помоги родным, родственникам не потерять мира в сердце, надежды, веры и любви. 부족한 지혜를 가진 이에게 주님의 지혜를 주시옵소서. Боже, мы просим Тебя мудрости, всем тем, кому не хватает Твоей мудрости, наполни нас ею. 회개합니다. Боже, мы каемся. 그동안 주님 바라보지 않고 헛된 것을 바라본 것을 Мы каемся и раскаиваемся в том, что мы, Господь, устремляли наши взоры и наши сердца не к Твоему Вышнему, а к земному, к мирскому. 이웃과 가족을 사랑하지 못하고 무관심했던 것을 Господь, прости нас за наше равнодушие, за то, что мы не могли достаточно одарить любовью наших близких, наших родных. 미워하고 자신의 눈으로 판단했던 것을 Прости за то, что мы смотрели на нас, на самих, на ситуацию, на окружающих нашими глазами, а не Твоими. 자신의 허물을 보지 못하고 용서하지 못했던 좁은 마음을 회개합니다. Мы раскаиваемся в сердце слабом, которое видит соломинку в глазах другого, а из своего глаза не может бревно вытащить. Прости нас, Господи, за это. Прости, что мы не могли простить. 예수님의 보혈로 깨끗이 씻어주세요. Мы просим, чтобы святою, чистою кровью Христа очистились наши сердца. 저희들의 약함을 도우시고 선한 길로 인도해 주세요. Пожалуйста, помоги нам в нашей слабости и направь нас по святому, чистому пути. 이 시간 성령님 인도하셔서 말씀 전하실 때 김정진 목사님께 강건함과 능력 더하셔서 Господи, пусть все наше богослужение будет ведомо Святым Духом, и наш пастор Ким Джон Джин, он будет говорить от имени самого Бога. 기쁨과 감사가 넘치는 예배가 되게 해주세요. Наполни, пожалуйста, наше богослужение, наши сердца радостью и благодарностью. 오늘 함께하지 못한 성도님들과 주님 함께하심을 믿고 다음 주에는 함께할 수 있기를 소망합니다. Мы верим, что все те, кто не смогли сегодня прийти, они с нами, с Тобой, Боже, и присоединяются к службе онлайн. И надеемся, очень надеемся, что в следующий раз они могут присоединиться в церкви. 감사하며 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도합니다. Мы благодарим Тебя, Боже, и молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 오늘은 특별 찬양이 좀 있어요. 지난 주일에 제가 오늘 말씀을 뭘 전해야 준비를 했는데 모세와 관련된 말씀이었는데 갑자기 우리 민지자매가 제가 모세에 관련된 찬양을 저기 단양에서 특별 찬양으로 불렀어요. 그러길래 오늘 우리 그것 좀 하자라고 말씀드렸거든요. 그래서 특별 찬양 한번 우리 같이 하나님 앞에 올려드리면서 영상이 있어서 불을 좀 꺼야 되거든요. 근데 그걸 가지고 드리겠습니다. 우리 Чего? 그냥 특별 찬양 있는 것만. Сегодня у нас особенная будет хвала, которую приготовила наша сестра Минди. Она ее пела в Таняне, и она посвящена Моисею, как раз с которым мы сегодня будем в проповеди встречаться. Давайте послушаем.
지내지라는 어떤 마음이었을까. 그녀의 두 눈에 눈물이 흐르고 흘러 동그란 눈으로 엄마를 보고 있는 아이와 입을 맞추고 상자를 덮고 강가에 띄우며 간절히 기도했겠지. 정처 없이 강물에 흔들흔들 흘러내려가는 그 상자를 보며 눈을 감아도 보이는 아이와 빈을 맞추며 주저앉아 눈물을 흘렸겠지. 너의 삶의 참주인 너의 참 부모이신 하나님 그 손에 너의 삶을 맡긴다. 너의 삶의 참주인 너를 이끄시는 주 하나님 그 손에 너의 삶을 드린다.
안녕하세요. Всем здравствуйте. 예, 우리 하나님 앞에 다시 한번 박수 올려드릴까요? Давайте еще раз Богу отдадим славу аплодисменты. 우리 말씀 보겠습니다. 말씀은 출애굽기 3장 13절 14절 말씀입니다. Сегодня у нас исход, 3 глава, с 11 по 12 стих. Это Ветхий Завет. (13절) (14절) 말씀입니다. 13절, 13? 예. 혹시 순서지 이렇게 나와요? 11, 12. 잘못 제가 방문을 들었었나 봐요. 죄송합니다. 거기 뒤쪽에 있을 거예요. 네네. 13절 14절 말씀 죄송합니다. 네. 13절 14절 말씀. Пастор немножко поправляется. 13 и 14 стих прочитаем. 네, 13절부터 읽겠습니다. 모세가 하나님께 아뢰되 내가 이스라엘 자손에게 가서 이르기를 너희의 조상의 하나님이 나를 너희에게 보내셨다 하면 그들이 내게 묻기를 그의 이름이 무엇이냐 하니 내가 무엇이라고 그들에게 말하리이까. И сказал Моисей Богу: вот я приду к сынам Израилевым и скажу им: Бог отцов ваших послал меня к вам. А они скажут мне: как ему имя? Что сказать мне им? 하나님이 모세에게 이르시되 나는 스스로 있는 자이니라. 또 이르시되 너는 이스라엘 자손에게 이같이 이르기를 스스로 있는 자가 나를 너희에게 보내셨다 하라. Бог сказал Моисею: я есть сущий, и сказал: так скажи сынам Израилевым: сущий послал меня к вам. 아멘. 안녕하세요. Всем здравствуйте. 오랜만에 우리 또 오랜만에 보는 분들이 있네요. Столько лиц, которых мы так рады видеть, которых давно не видели. 우리 오랜만에 보신 분들 얼굴 좀 돌아보시면서 Вы друг на друга посмотрите, 예. оглянитесь. 우리 안나 언니도 있고요, 우리 예, 안일사님도 안나 있고요, 언니 지난주에 나ша. 못 뵌 분들이 계세요. Диаконша Аня, Инна и все новые диаконы, которых мы не видели в прошлый раз. 예, 홍진영 씨, 민지자매도 И 오늘 наши, да, 우리 наши- 지난주부터 예배 들어서 감격은 다 끝났는데 오늘 감격하고 Ну, про прославление. У нас на прошлой неделе было столько радости и восторга от нашей встречи. Они сегодня снова пришли, снова восторг, и снова радость. 우리나라 영화 중에 이번에 저희가 아주 뿌듯하게 됐던 영화가 뿌듯하게 한국 사람들에게 느끼게 했던 영화가 한 편 있어요. Есть один фильм для корейцев, который очень важен оказался в этом году, да, или в прошлом году, который прозвучал на весь мир. 뭔지 아시죠? Вы, наверное, знаете, о чем идет речь. 제목이 Как называется фильм? 기생충. Паразиты. 그죠? Кто-нибудь слышал? 기생충이라는 영화의 유행어가 좀 있었어요. И есть там такие знаменитые слова, которые повторяют многие. 몇 개가 있겠지만 Есть несколько фраз, выражений. 그 중에 송강호라고 하는 배우가 이런 표현을 쓰죠. И один актер или актриса сказали так: 너는 계획이 다 있구나. у тебя на все есть план, собственно, ты знаешь все, что делать. 이게 여러분 굉장히 영화에서 나온 이야기지만 오늘 이 시대의 이 코로나 상황을 보면서 하나님은 다 계획이 있으시구나라는 생각이 들면서 자꾸 이렇게 오버랩돼서 생각이 나는 것 같아요. И пусть эта фраза прозвучала в фильме, да, казалось бы, в миру, но эта фраза очень подходит к устам Бога, потому что у Бога на все есть планы, даже несмотря вот на этот вирус, на эту эпидемию, мы в этом могли убедиться. 지난 금요일이 어버이날이었죠. В пятницу у нас был День родителей в Корее. 예, 그날 아침에 그 전날 밤에 갑자기 연락이 왔어요. 담임 목사님이 아침 7시에 밥 먹자고. И в предыдущий день, вечером, ночью уже пришло сообщение пастору, что главный пастор нашей церкви предложил позавтракать в 7 часов утра. 사실은 밥을 먹자라는 말씀을 왜 하셨느냐 하면 한 2주쯤 전에 저한테 김 목사님 5월 22일 날 금요봉의 말씀을 좀 전하라고 연락이 왔어요. 문자가 왔었어요. Потому что 2 недели назад пастор главный попросил нашего пастора Кима, чтобы он провел богослужение пятничное, праздничное богослужение, которое проходит раз в месяц в церкви. 그래서 네 알겠습니다라고 했죠. Я, конечно, сказал да. 혼자 좀 의아했어요. И для меня было это удивительно. 왜냐면 제가 사실 이 코로나가 터지기 전에 최근에 금요봉회를 인도했었거든요. Потому что до наступления вируса я, в принципе, уже проводил такое богослужение пятничное. 그래서
이게 한지 얼마 안 됐기 때문에 또 Снова так быстро призовут еще раз провести богослужение, потому что пасторов в церкви много, и они по очереди проводят обычно. 제가 저희 아내에게 한지 얼마 안 됐는데 목사님 까먹으셨나? 이렇게 얘기했어요. И поэтому я и жене своей сказал, может, пастор забыл, что я недавно совсем проводил. 그러면서 또 말씀을 생각해야 되니까 그래서 에베소서 2장 말씀을 전해야겠다라고 그때 듣고 그날 계획을 했어요. И в тот же самый день я начал думать, а как же мне, о чем же мне говорить на проповеди. Я подумал о 2 главе Ефесянам, и почему-то мне пришла такая мысль, что надо будет проводить проповедь по Ефесянам. 그리고 이틀 동안 그 말씀에 본문 연구를 쫙 했어요. И я 2 дня полностью уделил исследованию 2 главы Ефесян. 그래서 와 이제 에베소 2장 말씀을 전해야겠다 생각을 И 했거든요. утвердился в своей мысли, что да, я смогу это сделать, все будет хорошо. 수요일날 담임목사님 부탁을 받고 이틀 지나서 금요일날이 되는데 담임목사님이 에베소 2장을 설교를 하시는 거예요. И вот прошло 2 дня, вот с тех пор, как меня пастор попросил провести это богослужение, да, и я смотрю, что в пятницу пастор проводит богослужение тоже по 2 главе Ефесянам. 그래서 이거를 에베소 2장을 해야 돼 말아야 돼 혼자 고민을 하고 있었어요. И поэтому я начал думать, нужно будет мне по той же самой теме проводить или нужно менять. 그리고 나서 그 다음 주가 됐는데 갑자기 담임목사님 문자가 또 왔어요. И на следующей неделе вдруг приходит новое сообщение от пастора. 김 목사님 등록봉에 인도한 지 얼마 안 됐죠? 그러시더라고요. Вы же совсем недавно уже проводили пятничное богослужение, да, ведь пастор Ким? 네, 저 얼마 안 됐습니다. 그랬어요. Я сказал, да, именно так. 그랬더니 그러면 어떻게 지금 또 해야 되네요? 그러시더라고요. И получается, вам снова придется делать, говорит пастор главный. 제가 얼른 대답을 했어요. 목사님 안 해도 됩니다. Ничего страшного, я могу и уступить. 목사님이 일단 알겠다. 그렇게 왔어요. И пастор сказал, ну хорошо, ладно, подумаем. 그래서 제가 그랬죠. 제가 감사합니다. Я написала опять спасибо. 그리고 나서 이제 이제 에베소 2장 고민 안 해도 되겠구나 생각을 했어요. И теперь я расслабился, подумал, ладно, можно будет по 2 главе Ефесянам не проводить проповедь. 이틀이나 또 연락이 왔어요. Через 2 дня опять приходит сообщение. 아니 그냥 하죠. Все-таки проводите. 그래서 이걸 또 어떻게 해야 되나. 그래서 다시 에베소 2장을 해야 되나라는 고민을 했어요. Опять пастору пришлось мучиться, нужно ли по 2 главе к Ефесянам или нужно придумать что-то новое. 근데 지난 수요일날 갑자기 수요일날 설교하시는 목사님이 또 에베소서 2장을 설교하시는 거예요. И вдруг в среду на проповеди другой пастор читает проповедь по 2 главе к Ефесянам. Да что это такое? Все как сговорились. 그래서 오늘 하나님이 에베소 2장 가지고 우리에게 하실 말씀이 많으신가 이런 고민을 Я 했어요. подумал, наверное, Бог очень многое хочет нам сказать через эту главу, если постоянно идет вот такое повторение со всех сторон. 그런데 금요일 아침에 밥을 먹자 하셔서 7시에 식사를 하는데 담임선생님이 그런 말씀을 하시더라고요. 우리가 지금 해나가고 있는 주제가 있다. И когда мы завтракали вместе с пастором в пятницу в 7 часов утра, он сказал, вы знаете, у нас есть тема, по которой мы сейчас, вот как бы церковь, линия церкви идет вот по этой теме. 그 주제에 우리 설교자들도 또 외국어 예배도 러시아 예배도 좀 맞춰서 가면 좋겠다. И хотелось бы, чтобы все наши богослужения, в том числе иностранные наши церкви, аллилуйя, они придерживались этой линии, этого направления. 그래서 일단은 금요봉의 말씀은 일단은 다시 한번 고민을 좀 해보고 우리 러시아 예배에서 이 성령에 대한 주제를 가지고 좀 말씀을 나눠야겠다라는 생각을 했어요. И поэтому я решил, что ладно, с пятничным богослужением праздничным еще есть время подумать, по какой теме проводить, а вот на нашем русскоязычном богослужении именно нужно уделить время этому. 여러분 올해 2020년도가 저희 교회가 몇 주년 됐는지 아시죠? Кто-нибудь помнит, сколько лет нашей церкви в этом году, в 2020 году? 40년이에요. 40 лет, правильно. 40주년이 됐고요. 그 40주년 올해를 들어서면서 주제가 이렇습니다. 오직 성령으로. И этот год мы проводим под именем «Только Святым Духом». 그러면서 지난 40년 동안 성령의 인도하심을 따라 우리 할렐루야 교회가 있었고 Потому что именно все эти прошедшие 40 лет церковь Аллилуйя шла силой Святого Духа, дошла вот до нынешнего состояния. 그리고 앞으로 주님 오실 그날까지 성령의 인도함을 따라 가자라고 하는 것이 올해 주제예요. И тема, как бы лозунг нашей церкви, что до пришествия Христа II наша церковь будет также идти силой помощи Святого Духа.
자, 오직 성령으로라고 하는 거 우리 러시아어로 한번 같이 한번 좀 읽어봤으면 Давайте 좋겠어요. все вместе прочитаем громко то, что написано вот в правом уголке. Только святым Духом. 예, 어떻게 읽는지 알려주세요. Давайте еще раз. Только святым Духом. 똘까 Святым 스님 Духом. 두함 Духом. 두함 Духом. 예, 똘까 스님 Святым Духом. 두함 Духом. 두함 같이 한번 해볼까요? 시작. Только святым Духом. 러시아 잘하시네요. 한국 성도님들. 예, 오직 성령의 인도하심을 따라 지금까지 왔고 또 앞으로도 주님 오실 그날까지 성령의 인도함을 받는다라고 하는 것이 사실 오늘 우리 성도들에게 주신 Чтобы мы все думали, помнили о том, что вот самая главная линия нашей жизни, не только этого года, жить только Святым Духом. 여러분 그 성령의 인도하심을 받는 여러분들이 되시기를 축복합니다. Я вас всех благословляю, чтобы вы шли под водительством Святого Духа. 한편으로는 이 코로나를 맞이하면서 그러면서 하나님께서 일하고 계신다라고 하는 것을 아마 모두 다 느끼고 계실 거예요. Я думаю, что во время вируса, эпидемии все почувствовали, что Господь, Он работает, даже несмотря ни на что. 신천지라고 하는 이단이 정말 기독교에서 드러낸 것이 아니라 일반 방송에서 다 드러내서 신천지가 그냥 종교의 자유 안에 있을 수 없는 종교다라고 하는 것들을 방송에서 이미 다 이렇게 얘기를 해줬어요. То есть вы все, наверное, слышали про вот эту секту, да, про этих сектантов под названием Шинчонджи, Новые небеса, Новая земля. До этого, до вируса, многие люди не знали. Христианская церковь, протестанты, они постоянно говорили, что это сектанты, и то, что они проповедуют, это неправильно. Никто не слушал, не прислушивался. Вирус показал истинную природу этой секты, и уже все телевидение, все радио, все газеты пришли к тому же самому выводу. Все поняли, где истина. 너무나도 어려운 문제이지만 또 쾌락을 추구하는 문화에 대해서도 지금 우리 모두에게 경종을 울리고 있는 시기가 아닌가라는 생각이 듭니다. 어려웠어요. 어려웠어요. 네, 쾌락이. 제가 예, 그러니까 정말 자기의 순간적인 즐거움을 쫓아가는 이 세대의 문화에 대해서 하나님께서 올바른 것들을 가르치고 계시는, 특별히 성적인 문화에 대해서도 가르치고 계신 시간이 아닌가라는 생각이 듭니다. Точно так же, наверное, в новостях многие слышали, да, вот про те сайты, которые смотрят взрослые люди, да, где с подростками творят ужасные вещи. И вот вирус тоже показал, открыл глаза, что многие люди, стремясь за удовольствиями сиюминутными, в том числе и сексуальными, к чему это все приводит, к каким трагедиям в жизни это все приводит. 성령께서 한순간도 우리나라를, 이 민족을, 전 세계를, 그리고 우리 성도들을, 교회를 놓치지 않고 계시는 성령의 손길임을 믿으시기를 축복합니다. Я хотела бы, чтобы вы поверили всем своим сердцем, что не только нашу страну Корею, но и вообще весь мир Господь, Бог, Святой Дух не оставляет ни на секунду. Все под Его присмотром, все под Его контролем, все идет по Его плану. 성령에 관해서 우리 말씀을 на누면서 그래서 오늘 성령에 대해서 말씀을 나누려니까 하나님에 대해서 우리가 좀 같이 들어가야 될 부분이다라는 생각이 들었어요. И если рассматривать тему Святого Духа, водительства Святого Духа, то нельзя, конечно же, затронуть, кто есть сам Господь, что есть из себя Бог. 기독교 안에 아주 신비로운 문제가 있죠. В христианстве есть удивительная проблема, удивительный вопрос. 왜냐하면 사람의 생각으로 이해할 수 없는 부분이기 때문이에요. Потому что эта тема, этот вопрос нельзя постигнуть нашим ограниченным человеческим разумом. Это именно вера. 그것을 우리가 뭐라고 이야기하면 삼위일체 교리다라고 이야기합니다. То есть мы говорим о самом главном, о ядре христианства, это Троица Бога, единство Бога. 여러분 삼위일체에 대해서는 제가 몇 번 말씀도 드렸었어요. Пастор несколько раз упоминал об этом. 제가 말씀을 드렸지만 이해가 되셨을 거라고 생각하지 않아요. Я не думаю, что несмотря на несколько этих упоминаний, вы все смогли понять, постичь это нашими мыслями, нашим разумом. 왜냐하면 이해할 수 있는 부분이 아니기 때문에 그래요. Потому что этот вопрос нельзя постичь и понять разумом. 인간의 사고로 생각하기에 이해되는 부분이 아니기 때문에 Наша 그래요. голова не может справиться с этим вопросом. 하나님 몇 분이세요? Сколько лиц у Бога? 한 분이세요. Да, Бог один. 근데 세 분으로 얘기해요. Но все говорят о Троице Божией. 세 분으로 얘기해서 세 분인가 했더니 아니에요. И когда говорят, так получается, Бога три? Нет, это тоже не так. Бог один. 한 분이에요.
Бог все-таки один. 여러분 이거를요 우리가 이해가 되냐라고 물어보면 우리가 가지고 있는 사고 속에서 생각 속에서는 도저히 이해할 수 있는 개념이 아닌 거죠. То есть это такое понятие, которое нельзя вот пропустить через свою голову и уложить, да, вот Бог один, но их трое. То есть это нужно взять на веру. 오늘 그 하나님이 그래서 우리가 이해할 수 없는 크신 하나님이라고밖에 고백할 수가 없는 것이죠. И вот это вот признание о Божьей Троице говорит, дает нам еще одно признание, что мы Бога, Творца нашего, постичь не можем человеческим разумом. 하나님을 우리가 이성적으로 이해할 수 없지만 И хотя мы не можем постичь Его своим разумом, 그럼에도 불구하고 하나님이 살아계시다는 것을 믿으시기를 축복합니다. но я благословляю, чтобы вы верили. 자, 이 이해에 대해서 조금 더 이야기 나눌 건데요. Я хотел бы еще продолжить эту тему. 자, 일단 삼위일체 하나님은 성부 하나님과 성자 예수님과 성령 하나님이에요. Что есть Троица Божественная? Это Господь Отец, Господь Сын и Святой Дух. 이렇게 불려지는 이름으로 본다면 세 분이시죠. И получается вот эти три лица Бога, три характера. 그런데 세 분이라고 이해하면 안 되고 세 분처럼 느껴질 때 우리는 Этот Бог един. И все три сущности в нем собрались в едином Боге. 그런데 우리가 한 분이라고 우리가 이해하고 있을 때, 믿고 있을 때는 여전히 세 분의 인격, 세 분의 위격을 생각하면서 Бог един, но в нем содержится три личности, три характера, три идентичности и сущности. 그렇게 고백해야죠. Мы должны признаться в этом, мы должны поверить в это. 에베소서 말씀에 보면은요, 성부, 성자, 성령 하나님께서 역사하신 그 사역들이 구분이 되어집니다. В послании к Ефесянам говорится о том, как вот все эти три ипостаси Божьи работают в своих сферах, которые предназначены для них. 성부 하나님은 우리를 구원하시기로 계획하셨어요. Бог Отец, Он задумал, Он создал план по спасению нас, людей, человечества. 그 계획을 성자 예수님께서 다 이루셨어요. И Его Сын, Божий Сын, Господь Иисус Христос воплотил этот план спасения в жизнь. 그리고 그 이루신 일을 우리에게 한 사람 한 사람에게 도장 찍듯이 우리에게 적용하시는 분이 성령 하나님이세요. И вот это спасение, вера в наше спасение, ставит печать об этой вере Святой Дух. Он сопровождает нас в этой жизни. 오늘 제가 이 말씀을 전하면서요, 이 삼위일체 하나님을 이해하기 위해서 하나님께서 스스로 가르쳐 주신 부분부터 좀 들어가 보고 싶어서 오늘 이 출애굽기 3장의 말씀으로 나누려고 합니다. Именно поэтому сегодня я хочу обратиться к исходу, чтобы мы немножко хотя бы могли понять, кто же такой Господь, кто же такой Отец, что Он из себя представляет. 자, 이 내용의 전제를 좀 말씀을 드리면 오늘 하나님께서 천지를 창조하신 이후에 창세기가 끝나고 출애굽기가 시작하는 부분이에요. Господь создает этот мир. Мы встречаемся с историей создания мира в Бытие. И эпоха Бытия заканчивается, и начинается вторая глава, это Исход. 창세기에서 하나님께서 천지를 창조하시고 그 다음에 인간이 하나님을 등져서 하나님과 원수가 되어졌죠. В Бытие мы встречаемся о том, как Господь создал этот мир, как создал людей, но что люди нарушили указ Бога, да, и отринули Бога, получается, и поэтому были изгнаны из рая. 그럼에도 불구하고 하나님은 인간을 포기하지 않으셨고요. 하나님은 그래서 그 백성을 다시 불러서 하나님의 백성을 삼기 위해서 창세기의 시간이 흐릅니다. Но Господь не отказался, не отринул людей от себя, от своих созданий, и Он снова попытался их приблизить, Он попытался среди всего множества людей создать свой народ, Божий народ. 하나님의 단절되어서 타락했던 인간에게 하나님께서 노아로부터 언약하셔요. 약속을 하세요. И Господь в эпоху Ноя, Он дает обещание, дает обетование. 그리고 아브라함을 통하여 이삭을 통하여 야곱을 통하여 하나님의 백성들을 이루어가기 시작하세요. И начинает создавать Божий народ, отдельный народ от всего остального человечества под предводительством Авраама, Исаака и Иакова. 창세기의 중요한 목적 중에 하나가 뭐냐면요. Самая главная, наверное, цель бытия заключается в следующем. 하나님의 자녀들을 일으켜서 백성을, 민족을 만들기 위한 창세기의 목적이 있어요. Цель бытия состоит в том, чтобы поднять, извлечь из множества людей, тех людей, которые станут близкими к Богу, которые создадут народ, нацию Божию, которая впоследствии может привести всех остальных к Богу. 창세기 50장이 끝나면서 출애굽기 1장으로 들어가면서 그래서 한 가족에 머물던
그러한 이스라엘이 민족을 이루게 되는 그러한 창세기 끝이 그리고 출애굽기의 시작이 이렇게 이루어지는 것이죠. И вот конец Бытия, последней главы Бытия и начало Исхода, да, оно нам повествует о том, как небольшая семья Авраама, с которой начинался этот Божий народ, постепенно превращается в большое количество людей, которые создают народ уже большой в полном смысле этого слова. 하나님이요 온 세계 가운데 하나님의 백성을 일으키시는 거예요. То есть Господь начинает по человеку, по песчинке, по маленькой звездочке создавать эти большие созвездия, это огромное количество своих людей, Божьих посланников. 여러분 우리가 하나님의 백성이거든요. И мы тоже Божий народ. 한 사람 한 사람을 하나님이 부르시는 거예요. И каждого из нас в сердце позвал Господь, призвал к себе. 하나님의 백성으로 부르시는 거예요. И мы призваны в качестве Божьего народа, не чужаки. 여러분들이 성도가 되었다는 기독교인이 되었다는 하나님의 자녀가 되었다는 것을 우습게 여기시면 안 돼요. Вы не должны смотреть с легкостью, как бы не обращать внимания на свое знание в качестве Божьего народа, в качестве прихожан, людей верующих, христиан. Это большое звание, это большое имя. 하나님이 우리 한 사람 한 사람을 부르신 거예요. Потому что сам Господь призвал каждого из вас по имени. 그 모습이 모세의 인생에서 보여주죠. И мы видим это из жизни Моисея. 제가 왜 오늘 모세 이 요게벳의 노래, 요게벳이 누구냐 하면 모세의 어머니예요. То есть сегодня была песня матери, да, Моисея. Почему мы начали с этого? 이 노래를 오늘 특종을 했으면 좋겠다라고 얘기했었느냐 하면요. И почему я захотел, чтобы прозвучала она? 여러분 모세가 처음 태어났을 때 그때 바알이 아니죠? 그 누구죠? 갑자기 바로가 그 이스라엘 자녀들 남자 아이들을 다 죽이는 명령을 내렸어요. То есть на момент рождения Моисея фараон объявил, что всех мальчиков, которые рождают израильтянки, нужно уничтожить, нужно выбросить их. 요게벳이 자기 아들을요. 그래서 눈물을 머금고 갈대 상자에 넣어서 물에 떠내려 보내요. И поэтому мама Моисея, она его хранила до какого-то времени, но когда младенец стал больше, и скрывать его уже не получалось, она его положила в корзинку и пустила по реке. 여러분 자기 자식을 지금 물에 내버린 것 같은 상황인 거예요. Представьте себе дитя, которое ты выносил, ты родил, ты вынужден с ним расстаться, положив его в корзинку и отправив по реке. Почему она все время плакала? 근데 찬양 가사에서 나오잖아요. 너의 삶의 참 주인. Но в песне есть такие слова: «Я тебя вверяю в руки истинного твоего Создателя». 너의 참 부모이신 그분께 너를 맡기다. И я вверяю тебя в руки истинного твоего Родителя. 너는 계획이 다 있구나. На все план у Бога. 하나님의 계획이 다 있구나. У Бога на все есть свой план. 여러분 이 계획을 하나님께서요 창세기를 통해서 출애굽기를 들어가면서 모세를 통하여 그리고 이스라엘을 통해서 보여주고 계시는 И 거죠. Господь показывает, как реализуется этот его план через Бытие, через книгу Бытия, через книгу Исхода, как образуется израильский народ, как он идет, как он расширяется, увеличивается в количестве. 어릴 때 죽었어야 되는 상황에서 요게벳이 그 아이를 갈대 상자에 넣어서 물에 내려 보냄으로 인하여서 오히려 하나님의 인도하심이 그의 삶에 시작되었어요. То есть ребенок, который по идее вынужден был погибнуть, так как фараон издал такой указ по убийству всех младенцев мужского пола, несмотря на то, что его поместили в эту хрупкую корзинку, которая могла погибнуть по пути по реке, Бог спас, Бог привел этого ребенка в Египет, в семью фараонов. Мы видим, как этот план начинает действовать в жизни. 여러분 우리의 삶을요 그리고 우리 자녀의 삶을요 우리의 계획이 아니라 하나님께 맡기는 그 삶을 오늘 하나님 앞에 드릴 수 있는 믿음이 시작됐으면 좋겠습니다. Я хотел бы, что сейчас, в эту минуту, у каждого в сердце появилась такая уверенность, что ваши жизни и жизни ваших детей, они принадлежат вам. Они Божьи, и у Бога есть план на ваши жизни, на жизнь ваших детей. Вы должны верить себя и детей в Божьи руки. 요게벳이 물에 떠내려 보내지 않았다면 모세는요 왕자의 교육도 받지 못했을 거고요. 그는 이스라엘의 지도자로 설 수 있는 가능성이 없었을 거예요. Если бы мама не поместила младенца в корзинку и не отправила бы по реке, он не оказался бы в доме фараонов, он не получил бы то образование, которое ему дали в царском дворце, он не был бы знаком с этой всей системой, не был бы таким умудренным опытом. 모세는요
이스라엘의 역사에서만이 아니라 온 세계 역사에서 아주 중요한 역할을 한 사람입니다. И надо признать, что Моисей, он не только в истории Израиля очень видную роль играет и геройский знак имеет. По всему миру знают, кто такой Моисей, какова его роль. 아까 영상 보셨나요? 여러분 모세가 이렇게 하는데 물이 쫙 올라가는 거 보셨어요? Вы видели в конце, да, уже мультика, когда Моисей поднимает руки и ставит свой жезл, как вода, море расступается. 여러분 그 현장에 있다면 여러분 얼마나 닭살도 들릴까요? Если бы мы были на том месте, то, наверное, у нас мурашки бы пошли по коже, насколько это восхитительно и чудесно. 그런데 여러분 모세가 힘이 있었던가요? Как вы думаете, это сила Моисея все это сделала? 아니죠. Естественно, нет. 모세가 하나님께 맡겨진 삶이었기 때문에 일어난 일이죠. Жизнь Моисея была верена в Божьи руки, и Господь творил эту историю. 오늘 말씀의 내용들 배경을 좀 먼저 보겠습니다. Я хотел бы обратиться к фону сегодняшней истории слова нашего. 갈대 상자에 이렇게 버려졌던 이 모세가 이집트의 공주에 의해서 건져지게 돼요. То есть из тростниковой корзинки, которая была пущена по реке, Моисей попадает во дворец к фараону, к принцессе в руки. 그리고 공주에 의해서 건져져서 그래서 모세가 이제 이집트의 왕자로서의 삶을 살아요. И с тех пор он начинает жизнь принца египетского. 그런데요, 이집트의 왕자 모세만이 아니라 원래 적통을 이어받은 왕의 왕권을 이어받은 왕자가 있었을 것이다라고 추정을 해요. Но многие предполагают, что на то время у фараона был свой родной сын, который должен был наследовать фараона. 아마도 그 왕자와 모세는 이 경쟁 관계일 수밖에 없었겠죠. И скорее всего, что вот Моисей, который тоже стал принцем при фараоновом дворе, он должен был жить в постоянном, как это сказать, соперничестве, да, постоянной конкуренции вот с настоящим принцем по крови. 그런 가운데서 모세가 이제 이스라엘 사람 때문에 그 애굽 사람을 죽이고 도망하게 됩니다. И вот Моисей вырос, и он убивает египтянина за жизнь Израиля. Он видит несправедливую картину, что израильтянина мучат, и он убивает египтянина и вынужден бежать из страны. 전에 말씀드렸었어요. 이게 40년이에요. И пастор говорил в прошлый раз, что 40 лет он прожил при дворе. 그리고 광야에서 40년을 또 헤매면서 양치는 목자로서의 삶을 살게 됩니다. И следующий эпизод из его жизни, это следующие 40 лет, которые он вынужден проводить в пустыне, он в качестве пастуха, он пасет овец. 모세 인생을요 120년으로 보는데요. 왕자로서의 40년, 목자로서의 40년, 출애굽 40년에서 120년으로 보죠. То есть многие предполагают, что всего жизни у Моисея было 120 лет, и эта жизнь была разделена на 3 части: 40 лет, 40 лет и 40 лет. 40 лет при дворце фараона, 40 лет в пустыне в качестве пастуха, и 40 лет он ведет израильтянин, он выводит их из Египта. 이 광야에서 40년, 이제 이 마칠 때쯤에 오늘 하나님을 만나는 역사가 일어나게 И 돼요. вот в конце этих 40 лет, которые он проводил в пустыне, он встречается с Богом. 오늘 3장 1절에서 3절 말씀. В 3 главе, 1 стих, посмотрите. 모세가 놀라운 일을 경험하게 됩니다. Моисей видит удивительное. 한번 읽어볼게요. 자, 모세가 그의 장인 미디안 제사장 이드로의 양떼를 치더니 그때를 광야 서쪽으로 인도하여 하나님의 산 호렙에 이르매. Моисей пас овец у Ефора, тестя своего, священника Мадиамского. Однажды провел он стадо далеко в пустыню и пришел к горе Божией, Хариву. 2절에요. 2 стих. 여호와의 사자가 떨기나무 가운데로부터 나오는 불꽃 안에서 그에게 나타나시니라. 그가 보니 떨기나무에 불이 붙었으나 그 떨기나무가 사라지지 아니하는지라. И явился ему ангел Господень в пламени огня из среди тернового куста. И увидел он, что терновый куст горит огнем, но куст не сгорает. 3절이요. 이에 모세가 이르되 내가 돌이켜 가서 이 큰 광경을 보리라. 떨기나무가 어찌하여 타지 아니하는고 하니 그때에. В 3 стихе говорится: Моисей сказал: «Пойду и посмотрю на сие великое явление, отчего куст не сгорает». 모세가 놀라운 일을 보게 되죠. То есть Моисей увидел какое-то чудо, да, удивился очень. 광야에 아주 흔한 나무 떨기나무예요. То есть терновый куст, он в пустыне, это довольно часто встречающееся растение. 아마도 여러분 광야에 가서 떨기나무를 보는 사람들은요 이렇게 느낄 거예요. Наверное, те, кто действительно встречался с этим растением, 불 타면은요 바짝 말라서 금세 타고 없어질 만한.
Он настолько сух, это же пустыня, что если его поджечь, то он, наверное, бы буквально за секунду сгорело бы. 나무가 붉으면 오래 타겠는데 나무는 붉지도 않아요. Но если бы дерево было, допустим, какое-то толстое, да, то оно бы долго горело. А это дерево, это куст, то есть у него ствол тоненький. 그런데 그 불이 사라지지 않아요. Но удивительное, что увидел Моисей, огонь есть, а куст не сгорает. 모세가 3절에 이야기하죠. И в 3 стихе он говорит: 내가 돌이켜가서 이 큰 광경을 보겠다. пойду и посмотрю на сие великое явление. 왜 떨기나무가 타지 않지? Почему куст не сгорает? 그리고 나서 그쪽으로 다가가는 И 거예요. он пошел. 그런데 여러분 4절에서요. В 4 стихе 하나님이 보셨어요. Господь увидел, 그러면서 말씀하시죠. 모세야 모세야. и он призывает к нему: Моисей, Моисей. 하나님이 부르시니까요. 모세가 놀라서 저 여기 있는데요 라고 대답하는 И 거예요. Моисей отвечает: вот я. Он удивился. 하나님 말씀하시죠. 5절에 보면 너 가까이 오지 말아라. И Бог его предупреждает: ты близко не подходи. 네가 선 곳이 거룩한 땅이다. Ты стоишь на святом месте, на земле святой. 내 발에서 신을 벗으라. Поэтому сними обувь твою с ног твоих. 그러면서 하나님 스스로 하나님을 가르쳐 주세요. И Господь рассказывает, кто он такой. 6절 같이 한번 읽어볼게요. Давайте прочитаем все вместе 6 стих. 시작. 또 이르시되 나는 내 조상의 하나님이니 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이니라. 모세가 하나님 배웠기를 두려워하여 얼굴을 가리매. И сказал: я Бог отца твоего, Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова. Моисей закрыл лицо свое, потому что боялся воззреть на Бога. 하나님이 하나님 스스로를 지금 설명하시는 거예요. То есть Господь пытается объяснить, что Он есть сам по себе, сущий. 근데 여러분 잘 보셔야 돼요. 하나님 스스로 어떻게 설명하시는지 보셔야 돼요. Вы должны обратить внимание, как Он это делает, как объясняет. 제가 새로운 사람을 누구를 만나잖아요. 그러면 그 사람하고 연결고리가 뭐지를 생각하게 되더라고요. Когда мы встречаемся с каким-то новым человеком, мы всегда думаем, о чем с ним можно поговорить, что нас вообще может связывать. 엊그저께 저희 교회 초등 2부 담당하시는 전도사님이 남자 전도사님이신데 그분이 저하고 이렇게 얘기를 하고 있었어요. Где-то дня 2 назад мы разговаривали с проповедником, который занимается школьниками в нашей церкви. 근데 그분이 그러시더라고요. 목사님 친구분이 지금 제가 신학 석사 조직 신학을 배우고 있는데 이제 올해 1학년으로 들어갔는데 첫 학기 들어갔는데 거기 목사님 친구분이 오셨더라고요. И тут проповедник говорит, что сейчас я прохожу обучение, и я встретил там на обучении человека, который знает вас, пастор. 저하고 아주 친한 친구가 그 과정에 들어가서 지금 같이 배우고 있나 봐요. И мой близкий достаточно друг, человек, он сейчас вот с этим проповедником связан, учебой. 원래 그 전도사님하고 저하고는 학교 출신 학교가 달라서 겹칠 게 없어요. То есть мы с этим проповедником закончили разные школы, и поэтому у нас практически нет никаких связей общих. 그런데 그 전도사님하고 이야기할 때 그분에 관해서 그 친구에 관해서 이야기하니까 서로 얘기가 이렇게 통하기 시작하더라고요. И вот когда мы вот с помощью вот этого моего друга, да, и моего друга, которого он узнал по учебе, получается, что он как бы послужил связующим звеном между нами, у нас появились общие темы. 하나님이요 설명이 필요했어요. То есть нужно объяснить также, Богу нужно было объяснить через что-то. 근데 모세가 알만한 설명이 필요한 거예요. Но так, чтобы Моисей знал, о чем идет речь. 모세야 가까이 오지 말아라 라고 급하게 지금 세워놓긴 했는데 그 다음에 얘한테 나 이거 어떻게 설명하지 생각하는 거예요? То есть для начала он остановил Моисея, чтобы он не подходил к Божьей сущности близко. И дальше думает, как же ему вообще представить себя. 모세가 어렸을 때부터 들었던 이름 아브라함. И Моисей с самого рождения слышал имена Авраама. 어렸을 때부터 들었던 이름 이삭, 야곱. 지금 그 이름을 대면서 내가 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이야 라고 자신을 설명하시는 거예요. И Господь начинает представлять себя через тех лиц, которых может знать Моисей. Он говорит, что я Бог Авраама, Исаака и Иакова. 여러분 모세에게 있어서 하나님을 알 수 있는 것이 없지만 아브라함, 이삭, 야곱, 그래 내가 옛날부터 우리 정말 할아버지 우리 조상 그 아브라함과 이삭과 야곱의 하나님이시구나 라고 하는 것 때문에 하나님에 대해서 이제 눈을 들어서 보고 귀를 기울여서 듣기 시작하는 거죠. То есть до этого, да, когда Бог просто ему говорит, я Бог, оставайся от меня подалеко, не приводя никаких имен знакомых Моисею, Моисей не понимает, что здесь ситуация разворачивается. Но когда перед его ушами слышатся имена Авраама, Исаака и Иакова, он понимает, вспоминает, так это же Бог наших предков, которому наши предки поклонялись, и он тогда уже понимает, перед кем он стоит, он начинает, закрывает глаза. 그러면서 하나님께서 모세에게 대화를 시작하셔요. И они начинают диалог. 7절 말씀부터 보면은요. Давайте 7 стих посмотрим.
10절까지 말씀 보면 이렇게 나오죠. 하나님이여 내 백성의 고통을 분명히 내가 봤다. 그리고 그 부르짖음을 들었다. 그 근심을 안다. 라고 이야기를 하세요. Господь говорит, я увидел страдания народа моего в Египте и услышал вопль его от приставников его. Я знаю скорби его. 그래서 8절에 보면은요, 내가 약속했던 그 땅에 내가 이제 데려가겠다. 이렇게 말씀을 И в 하세요. 8 стихе он говорит, и тогда я выведу свой народ в ту обетованную, обещанную им землю. 9절에도요, 보면 이제 그 어려움들을 내가 봤다라고 В 말씀하시죠. 9 он опять говорит, что я уже слышал вопль Израилев, он дошел до моих ушей, я знаю угнетение, каким угнетают их египтяне. 그러면서 10절 말씀이에요. 이렇게 말씀하세요. И в 10 стихе говорится, 이것도 같이 읽어볼게요. давайте вместе прочитаем. 시작. 이제 내가 너를 바로에게 보내어 너에게 내 백성 이스라엘 자손을 애굽에서 인도하여 내게 하리라. Итак, пойди, я пошлю тебя к фараону и выведи из Египта народ мой, сынов Израилевых. 아멘. Аминь. 하나님의 계획을 지금 보여주고 계세요. То есть Господь показывает свой план. 네가 이제 이스라엘 자손을 인도할 거야. Ты должен быть предводителем у израильтян. 여러분 하나님은요 이 계획을 너는 계획이 있구나처럼 다 가지고 계셨는데요. 모세는 사실은 굉장히 정말 뜻밖의 이야기를 듣는 것이지요. Господь, у него всегда, и сейчас, и тогда, в те времена, всегда был план, и он этот план реализовывает. Для Моисея же вот эти слова, они изумляют его просто, как он может что-то сделать. 그래서 모세가 질문하는 거예요. 11절에 보면 Поэтому в 11 стихе Моисей вопрошает, 내가 누군데요? да кто я такой? 내가 누군데 바로에게 가고 내가 누군데 이스라엘 자손을 Кто 구원합니까? я такой, чтобы идти мне к самому фараону и спасать израильтян? 더 황당했던 건 모세는 다른 사람들을 설득할 사실은 자기 자신이 설득할 만한 그런 의지가 지금 없어요. Самое главное, что Моисею очень трудно себя как-то представить перед израильтянами в качестве лидера. У него как бы нечем особо гордиться и хвалиться. 그래서 13절에 이렇게 질문을 하죠. В 13 стихе. 13절 같이 한번 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 같이요. 시작. 모세가 하나님께 아뢰되 내가 이스라엘 자손에게 가서 이르기를 너희의 조상의 하나님이 나를 너희에게 보내셨다 하면 그들이 내게 묻기를 그의 이름이 무엇이냐 하리니 내가 무엇이라고 그들에게 말하리까. И сказал Моисей Богу, вот я приду к сынам Израилевым и скажу им, Бог отцов ваших послал меня к вам, а они скажут мне, как имя ему, что сказать мне им. 여러분 지금 모세가 하나님께 질문하는 거예요. Сейчас Моисей спрашивает у Бога. 그래요, 우리 조상의 하나님 아브라함, 이삭, 야곱의 하나님인 건 알겠는데 사람들이 그 하나님 네가 알아? 누군데? 이렇게 물으면 뭐라고 얘기하겠습니까? Я понял, Господь, да, Ты Господь Авраама, Исаака и Якова. Но если люди, израильтяне, спросят меня, да кто он вообще такой, этот Бог, про которого ты говоришь, что мне ответить им? 그때 여러분 하나님께서 모세에게 대답하세요. И Господь отвечает на вопрос Моисея. 14절 같이 읽어볼게요. 14 стих прочитаем вместе. 시작. 하나님이 모세에게 이르시되 나는 스스로 있는 자이니라. 또 이르시되 너는 이스라엘 자손에게 이같이 이르기를 스스로 있는 자가 나를 너희에게 보내셨다 하라. Бог сказал Моисею, я есть сущий, и сказал, так скажи сынам Израилевым, сущий послал меня к вам. 아멘. Аминь. 여러분 여기에서요 하나님이 하나님 스스로 자신을 이렇게 가르쳐 주죠. Господь сам про себя говорит, представляет себя таким образом. 나는 스스로 있는 자이라. Я сущий сам по себе. Я есть сам, кто... То есть как бы нельзя объяснить Бога через что-то. 요거죠, 그거 단어. Я есть сущий. 야, Есть 예심, сущий. 수시. 그 무슨 뜻이에요? 스스로 있는 자. 스스로 있는 자. 여러분 이 단어가요. 하나님 스스로가 가르쳐주고 있는 하나님에 대한 이름이에요. То есть я сам по себе, да? Никто, я не действую через кого-то, я сам по себе, я существую сам по себе. И мы должны понять, что в этом именно заключается истина. 여러분 이 말씀 속에서 하나님이 어떤 분이신지를 봐야 돼요. Обратите внимание, как себя преподносит Господь. 하나님은요. 하나님의 이름으로 설명할 것을 다 설명하신 거예요. То есть в самом имени Господа содержится все объяснение. Он сущий сам по себе. 하나님 누구신데요? Кто же Бог такой?
하나님을 뭐라고 제가 얘기해야 되는데요? Что мне нужно сказать? Кто ты такой? 그런데 하나님 말씀하신 거예요. И Господь отвечает, 나는 스스로 있는 자야. я есть сущий. 여러분 아까 제가 아브라함, 이삭, 야곱의 하나님이라고 말씀하셨던 하나님이 누구 수준에 맞췄다라고 말씀드렸어요? Когда вначале Господь представлялся Моисею, почему он привел имена Иакова, Авраама, Исаака и Якова? Потому что он подстраивался под уровень Моисея, он привел ему имена, которые Моисей мог знать. 모세 수준에 맞춰서 지금 설명하신 거거든요. Это был уровень Моисея, и Господь опустился до этого уровня, пытаясь ему объяснить себя так. 그리고 이제 하나님에 대해서 본격적으로 말씀하실 때도 모세와 이스라엘 백성 수준에 맞게 지금 설명을 하시는 거예요. И даже сейчас Господь пытается донести до Моисея, кто он есть такой, чтобы Моисей и народ израильский мог понять. 영어 성경에서 뭐라고 얘기하는지 아시죠? Вы, наверное, встречались с этой фразой, да, в английской Библии. I am who I am. Я есть тот, кто есть. 나야. Я и есть я. 여러분 첫 번째로요. 오늘 두 가지 이야기를 나눌 거예요. 간단하게. Я хотела бы обсудить две вещи. 첫 번째는 어떤 의미로서 오늘 나는이라고 표현하시느냐. В каком смысле Господь употребил слово «я»? 하나님을 설명할 필요가 없던 상황에서 이제 하나님을 설명해야 되는 상황이다라는 거예요. В ситуации, когда, по идее, не надо никаких объяснений, кто такой Бог, нам нужно как-то передать, что это означает. 지금까지는 하나님에 대한 설명이 필요 없었어요. До этого времени не нужно было никаких объяснений, кто такой есть Бог. 왜냐하면 하나님만 하나님이세요. Потому что только Бог и есть Бог. 누구도 하나님을 하나님과 견줄 만한 존재가 없었어요. Не существовало никакого другого объекта, который можно было как-то сопоставить, сравнить с Богом. 여러분 그래서요 오늘 하나님이 이렇게 말씀하시는 거예요. 나야. Поэтому Господь сегодня, обращаясь к нам, тоже говорит: «Я – это я». 더 이상 필요가 없는 거예요. И больше нечего добавить к этому. 왜냐면 하나님과 비슷한 캐릭터가 없어요. Нет в этом мире, в этой вселенной кого-то похожего, подобному Богу. 하나님과 견줄 만한 신이 없어요. Нет другого какого-то божественного существа, который мог бы соперничать с Богом. 어느 누구도 하나님만한 존재가 없어요. Нет существа, подобному Богу. 이사야서에서 14번 말씀하세요. И в Исаии говорится 14 раз. 14번을요. 나 외에 다른 이가 없다라고 말씀하세요. Что кроме меня подобного мне нет. 신명기 32장에서는요. 나 외에는 신이 없도다 이렇게 말씀하세요. Во Второзаконии тоже говорится, что кроме меня других богов нет. 사무엘하 22장 말씀, 18장 말씀, 18편 말씀에서도요. 여호와의 누가 하나님이냐 이렇게 말씀하세요. В тех главах Библии, где упоминается Самуэль, говорится, что кроме меня не существует подобного в этом мире. 여러분 우리가 삼위일체 하나님을 이해하는 데 있어서 가장 중요한 것이 뭐냐면 하나님은 우리가 이해할 만한 존재가 아닌 정말 우리가 이해할 수 없는 그냥 하나님은 하나님이다라고 인정할 수밖에 없다는 거예요. То есть мы возвращаемся опять к Божественной Троице, да, которую нам не постичь нашим разумом. И так как нам не постичь разумом, то Господь нам может себе объяснить только так: «Я есть я всемогущий Бог». 제가 이렇게 생각을 해봤어요. Я подумал, 이전에 하나님께 감히 하나님을 물어볼 존재가 있었을까? вообще раньше могли как-то люди подойти и спрашивать вообще у Бога, вопрошать у Него? 없었어요. Не было. 하나님께 당신이 누구십니까라고 물어볼 만한 존재가 없었어요. До Моисея не было ни одного человека, который бы спрашивал у Бога: «Кто ты?» 하나님의 이름을 물어볼 만한 존재가 없었어요. Не было такого человека, существа, героя, который мог позволить себе спросить подобное. 그러니까 하나님이 이렇게 말씀하시는 거죠. И поэтому Господь отвечает на это. 나. То есть можно сказать, что Бог растерялся. Ну как себе можно объяснить, да, людям ограниченным? Я – это я. 여러분 하나님이 누구시냐면요. 하나님. Бог – это Бог. 그 외에 어떻게 설명할 길이 없어요. Нет возможности описать это другими словами. 오늘 여러분 그 하나님을요. 여러분들이요. 하나님의 자녀가 되고 그 유일한 존재이신 하나님의 우리가 관계된 사람이 성도가 되었다는 것이 얼마나 귀한 일인가요? И я бы хотел заметить, чтобы вы не забывали, насколько велико это дело, что мы оказались неравнодушными, чужими Богу. Нет, мы
Его народ, Он призвал нас, мы Его дети, мы имеем право так называться, мы Ему близки. 여러분 두 번째로요. 나는이라고 하는 의미가 무엇인가에 대해서 한 번 더 이야기할 거예요. Давайте еще раз тогда поговорим, что же означает слово «я». 그 하나님이 오늘 나야 라고 말씀하시는 이유는 그것은 뭐냐면 이제부터 네가 보는 분이 하나님이야. Господь как бы через это «я» пытается сказать Моисею, вот сейчас, с этого момента, через те дела, которые перед твоими глазами откроются, развернутся, ты поймешь, кто есть я такой. 여러분 모세에게 하나님께서 나타나셨지만 이제 처음 나타나셨지만 이제부터 모세는 하나님을 경험하는 거예요. То есть сейчас Господь предстал пред Моисеем, Он показал себя Моисею. И через свои дела, последующие чудеса, Он Моисею и всему остальному народу покажет, кто есть Бог, сущий сам по себе. 하나님 누구세요? Кто такой Бог? 나. Я — это я. 이제부터 너 날 볼 거야. 나야. И ты поймешь, ты увидишь, кто я такой. 여러분 그래서 성도는요 하나님을 경험하는 삶을 사는 거예요. Поэтому верующие, в этом имени заложено то, что мы в своей жизни можем испытать, можем почувствовать, кто такой Бог, как Он работает, как Он ведет меня по этой жизни. 여러분 보이지 않는다고 하나님을 모른다 하지 마세요. Не говорите, что вы не знаете Бога, потому что вы не видите Его, не можете пощупать Его. 하나님은 우리 안에 계신 줄 믿습니다. Я верю, что Господь в сердце каждого из вас. 지금까지 하나님을 인식하지 못하고 살았다 할지라도 오늘, 내일, 모레, 1년 뒤, 10년 뒤 우리가 사는 날 동안에 하나님을 경험하게 될 거예요. И даже, может быть, если некоторые из вас до сих пор не могли почувствовать присутствие Божьего, не ощущали этого присутствия, то я верю, через час, завтра, через неделю, через месяц, через 10 лет обязательно случится что-то в вашей жизни, что вы поймете, что Господь реально живой Господь, действующий в вашей жизни. 한글로는 나는 스스로 있는 자연이라고 설명하고 있죠. По-корейски это звучит, да, я сущий, 나는 스스로 있는 자. 러시아어에서도요 이렇게 돼 있죠. Я есть сущий по-русски. 영어에서도 I am who I am이라고 돼 있죠. 목사님 영어 발음이 좋아요. по-английски I am who I am. 히브리어에서는 뭐라고 써 있냐면요. Что, как это звучит на ivrите? 에흐예, 아쉘, 에흐예라고 돼 있어요. Эхье, ашель, эхье. 이게 더 좋죠. Так звучит на иврите. 근데 여러분 이거는요 I am who I am하고 좀 다른 단어예요. Но это немножко отличается от I am who I am. 에흐예, 후, 에흐예라고 하는 단어는요. Эхье, ху, эхье означает 영어로 바꾸면은요 I am who I am이 아니라 I will be who I will be예요. там это как бы в будущем времени звучит. Я буду тем, кем я есть. 이건 무슨 뜻이냐면요. Что это означает? 이제부터 네가 보게 될 나야. То есть будущее время заложено именно потому, что ты увидишь через последующие дела, кто я такой. 나는 내가 될 나야 라고 가르치는 거예요. Я Бог, которого ты увидишь и постигнешь, познаешь через будущее. 여러분 하나님은요 우리 삶에 역사하세요. Мы все знаем, что Господь реально творит историю в наших жизнях. 하나님을 모르고 살았던 인생이었다 할지라도 하나님을 만나는 순간부터 그 하나님을 경험하는 거예요. И если мы жили, не зная Бога, не соприкасаясь с Ним, не ощущая Его присутствия, с той самой секунды, когда вы встретили Бога в своей жизни, вы поймете, что это существо, оно в вашей жизни всегда с вами, оно всегда действует. 여러분 내 계획이 아니라 하나님의 계획에 이제 내가 맞춰져 가는 거예요. 그게 하나님을 경험하는 삶이에요. И что означает жизнь, когда ты испытываешь Бога, знаешь Бога? Это значит, что ты теперь идешь по Божьему плану, не по своей воле, а по Божьей воле. 예배 들어가기 직전에요 전화가 왔어요. Перед тем, как я пришел на богослужение, мне позвонили. 한 권사님부터 목사님 어디 계세요? 그래서 울면서 전화가 왔어요. Это наша заслуженная диаконша церкви, она плакала. 뛰어내려갔어요. Я побежал к ней. 권사님이 5월 마지막 주에 딸이 결혼을 해요. У нее на последней неделе в мае предстоит свадьба дочери. 그 따님이 40대 중반을 넘어선 분이세요. Ей уже больше 40 лет, этой дочери.
권사님이 오랫동안 기도 부탁을 했어요. 우리 딸 결혼을 위해서 기도해 주세요, 목사님. И, 사람 좀 소개시켜 주세요. 그러고 기도해 주세요. 그랬던 분이에요. и это старейшина, да, это диаконша, она просила и пастора, и многих служителей в церкви, чтобы они молились за эту дочку, за то, чтобы она вышла замуж, просила познакомить ее с молодыми людьми, не очень молодыми людьми. 그보다 먼저 부탁받았던 결혼식이 있어서 사실 같은 날 지금 2번의 결혼식이 있거든요. Но у меня была уже просьба до ее просьбы прийти уже проводить другую свадебную церемонию в этот же день, в это же время. 그동안 기도 부탁받았던 게 있어서 그래서 이분이 이제 부탁을 하셨을 때 거절을 못해서 그날 같은 날 2번을 강남에서 결혼식을 가야 돼요. И пастор как бы не мог обидеть эту женщину отказом, потому что он все это время молился, помогал, и поэтому будет проводить 2 церемонии в один и тот же день, ему нужно будет ехать на Каннам. 따님이 굉장히 똑똑해서 직장도 내놓으라는 직장에 다니고 있고 아주 잘 지내고 있는데 결혼을 못한 상황에서 늘 기도 부탁을 하셨었어요. То есть все вроде бы хорошо этой дочери, то есть она очень умная, такая замечательная женщина, которая, у нее хорошая профессия, она работает в хорошем месте, но вот никак не получалось с женитьбой. 목사님 우리 딸 결혼해요라고 얼마나 기쁘게 해서 부탁을 하셨는지 몰라요. И поэтому, когда она позвонила пастору и сказала, наконец вот свадьба будет, пастор, пожалуйста, придите. 그런데 오늘 전화를 받고 뛰어내려갔던 이유는요. Ну, почему я сегодня побежал так к ней? 지난 일주일 동안에 병원에 가서 검사를 했는데 췌장암 판정을 받았어요. 췌장암. Говорит, что на прошлой неделе, анемия, 아니 본인. дело в том, что вот мама, это женщина, да, за которую молились, она на прошлой неделе получила диагноз рак, по-моему, не прямой кишки, но вот внутренних органов. 목사님 급한 상황이라 그래서 결혼 전에 일주일 전에 수술을 하게 됐어요. И настолько сейчас как бы запущенное состояние, что операция должна проводиться за неделю до свадьбы. 권사님이 저한테 이 말씀을 하시면서 울면서 이게 뭔 일이에요? 이러시더라고요. И она плачет перед пастором и спрашивает, пастор, что это? Почему это произошло, случилось со мной? 꿈만 같았던 딸이 결혼하는 그 앞두고 이게 무슨 일이에요, 목사님? Ведь это была вся мечта моей жизни, выдать замуж дочку, и вот за неделю до свадьбы, за такой важный день, и мне предстоит все это. Почему это все так случилось со мной? 이 딸의 결혼만 놓고 기도했던 그 시간들이 얼마나 길었는데 목사님이 이게 무슨 일이에요? Я 그러시더라고요. столько времени, и не я одна молилась за это событие. Что произошло? Что случилось вообще? Что происходит? 여러분 무슨 일일까요? Как вы думаете, что происходит? 예전에 저 정말 어렸을 때 어떤 분이 저한테 이런 비슷한 질문을 했을 때 뭐라고 대답해야 될지 몰랐었어요. Когда я был маленьким, и когда мне задавали подобный вопрос, что происходит, в чем дело, я не мог на него ответить. 그때 아무것도 모르면서 뭔가 답을 해야 되지 않을까 교육자로서, 목회자로서. 그래서 그분에게 이런 대답을 했었어요. 제가 이해할 수 없는 대답을 저 스스로 했었는데요. И когда уже по молодости мне задавали подобный вопрос, я тоже был еще неопытным, я тоже не мог ответить на этот вопрос, но просто чтобы хоть что-то ответить, у меня вырывалось следующее. 하나님이 뜻이 다 있으세요. Что у Бога на все есть свой план, все это воля Божья. 여러분 속지 마세요. Пожалуйста, не обманывайтесь. 그 어렸을 때 이런 대답을 했을 때 제가요 하나님이 뜻이 다 있으세요라는 말은 할 말이 없어서 했던 말이에요. Тогда, на тот момент, когда я отвечал так, что на все воля Божия, я абсолютно не понимал, что я говорю, просто как бы, чтобы ответить хоть что-то, чтобы не то, что отвязаться, а успокоить человека. 그런데 오늘 말씀을 전할 준비를 이 말씀을 하면서 우리 안에 역사하실 하나님을 기대하자라는 말씀을 준비하면서 제 마음에 오늘 한 대답은 같은 대답이었지만 의미가 달랐어요. И вы знаете, вот сегодня, если мне зададут подобный же вопрос, я отвечу точно так же, но у меня внутри, в душе, в сердце убеждение, что у Бога на все свой план, и все, что происходит, на это есть воля Божья. 왜냐하면 하나님은 내가 보게 될 하나님이시기 때문에 그래요. Потому что Господь себя покажет в будущем. В следующие моменты моей жизни Он покажет, почему было необходимо то, что произошло сейчас. 권사님께 이렇게 말씀을 드렸어요. И я сказала этой женщине, 권사님, 하나님의 뜻이 있으세요. я сказал, на все воля Божия. 그런데 이것을 통해서 하나님 영광 받으실 거예요.
И я верю, что вы воздадите славу Богу через все, что происходит сейчас. 권세는 우리 믿음으로 가요. Давайте поверим в Бога, поверим в Его план. 그리고 기도해 주셨어요. И я помолился за нее. 근데 제 마음에 확신이 있어요. И у меня есть эта уверенность в сердце, 하나님이 고치실 거예요. что Господь исправит, исцелит, излечит. 왜냐하면 성령님은요 지금도 살아계셔서 역사하시는 분이거든요. Потому что я верю, что Святой Дух, Он и сейчас живет в наших сердцах, и Он молится за нас Богу, доносит наши молитвы и действует. 오늘 성경 말씀에서 이렇게 말씀했거든요. Сегодня Библия говорит нам: 나 이제부터 네가 보게 될 그 하나님 나야. Я, Бог, те дела, которого ты увидишь вот сейчас, будут перед тобой разворачиваться. 이제부터 보게 될 내가 될 거야 라고 가르치는 거예요. И через эти дела, через это будущее ты поймешь, кто я есть такой, что я за Бог. 여러분 모세는 이전에는 하나님과 상관없는 삶을 사는 것처럼 느꼈어요. 80년이라는 시간 동안에 하나님이라는 존재를 느낄 수가 없었어요. За 80 лет своей жизни Моисей не мог ни разу ощутить присутствие Божьего. Он думал, что он и Бог это абсолютно разные вещи и понятия. 그런데 이후로 40년은요 물을 가르는 역사를 경험하고요. 이후에 40년은요 그가 썩은 물에 던졌을 때 정말 물이 변하는 역사가 일어났고요. 그 이후에 그의 삶은 하나님의 역사 가운데 살아가요. Но после встречи с Богом, под водительством Святого Духа, под водительством Бога, Он производит огромные чудеса в этом мире. Он вставляет свой жезл, и море расступается, и проходит весь израильский народ, спасаясь от египтян. Он кидает в отравленную горькую воду, камень, по-моему, или что-то, и эта вода становится питьевой, ее можно пить. Происходят чудеса, которые творит Бог через Моисея после встречи с Богом. 하나님은 지금도 살아계십니다. Господь и сейчас, не только с Моисеем, когда с нами Он тоже живет. 우리의 삶을 살아갈 때에 하나님께서 그 삶에 역사하실 줄 믿습니다. И когда мы с Богом, Бог в нас, я верю, что происходят чудеса, будут происходить чудеса. 성령 하나님께서 이 역사를 감당하실 거예요. Потому что Святому Духу все подвластно. 그 권사님에게와 저에게와 여러분에게 여러분의 삶 가운데 하나님의 역사가 있을 거예요. Я верю, что в моей жизни, в жизни каждого из вас, братья и сестры, вы почувствуете дух, историю, водительство Святого Духа, самого Господа. 하나님은 나는이라고 말씀하셨어요. Потому что Господь сказал: Я — это я. 여러분 이제부터 하나님의 역사를 보는 삶이 여러분의 삶이 되시기를 축복합니다. Я вас всех благословляю. Откройте ваши сердца и глаза духовные. Увидьте, как будет Господь работать в ваших жизнях. 성령의 역사가 매 순간마다 매일마다 날마다 우리의 삶에 있기를 살아계신 그 역사를 경험하기를 주님으로 축복합니다. Я благословляю, чтобы мы все познали, почувствовали, как Святой Дух, не отдыхая ни на секунду, работает в жизни каждого из нас. 우리 하나님 앞에 찬양했으면 좋겠습니다. Давайте воспоем нашему Богу славу. 오늘 우리 주님은 주님 오실 그날까지 우리 이끄실 거예요. Потому что мы знаем, что Господь, Он Господь, которого мы познаем по делам Его. 마라나타 주님 어서 오시옵소서. Давайте споем им Мараната. 우리 주님 앞에 고백하며 나아갑시다. Давайте признаемся. 마라나타
경험하게 도와주십시오. Господь, помоги мне сегодня и завтра, и в будущем почувствовать, ощутить всем своим опытом, что Ты живой Господь. 한 분이신 하나님, 성령 하나님께서 앞서서 우리의 삶을 붙잡으시는 은혜가 우리에게 있게 해주십시오. Господь, пожалуйста, подари нам эту благодать, когда сам Святой Дух предводительствует нами, который ведет нас по этой жизни. 함께 기도하겠습니다. Давайте все помолимся. 하나님, 오늘도 우리에게 하나님 귀한 말씀으로 앞서 행하신 하나님을 보게 하시길 감사합니다. 하나님, 이제까지 우리의 삶을 하나님 이제 하나님 앞에 맡깁니다. 우리가 계획했고 우리 생각대로 살았던 그 삶을 하나님께 맡깁니다. 하나님, 하나님의 계획이 있는 줄 믿습니다. 우리가 그 계획 가운데 하나님을 경험하기 원하오니 하나님 붙잡아 주셔서 하나님, 살아계신 하나님, 그 하나님 은혜를, 하나님 그 살아계신 그 은혜를 경험하는 하나님, 우리 하나님 샤워서 드릴 수 있도록 주여 도와주옵소서. 주님, 우리도 주님을 구합니다. 하나님, 주님께서 앞서가셔서 우리를 붙잡아 주시기를, 역사하시기를, 우리의 삶 가운데 주님을 만나는 역사가, 주님을 경험하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서. 주님을 의지하여 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 하나님, 하나님을 이제 알아가는 우리의 삶으로 인도하여 주시는 줄 믿습니다. Мы верим, Господь, что Ты ведешь нас по этому пути, чтобы мы могли познавать Тебя каждый день, каждую минуту. 지금까지 끝난 것이 아니라 지금까지 인도하셨던 하나님께서 앞으로 하나님의 그 살아계심을 우리의 삶 가운데 나타내시기를 소망합니다. Я знаю, Господь, что Твое водительство, оно не прерывается ни на секунду. Ты вел нас до этого, и Ты поведешь нас дальше. 누구와도 견줄 수 없는 유일하신 하나님, Господь, Тебя ни с кем нельзя сравнить, никому нельзя противопоставить. 그분이 살아계셔서 우리의 삶 가운데 역사하실 줄 믿습니다. Я верю, что Ты живой Господь, который творишь историю, нашу историю. 나의 삶을 주님께 맡깁니다. И я свою жизнь отдаю, доверяю в Твои руки. 주님, 인도하여 주옵소서. Пожалуйста, веди меня по жизни, Боже. 그렇게 주님 받으시기를 소망하며 Я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты принял меня, мою жизнь. 우리의 삶을 주께 맡김을 오늘 물질로 표현한 이들이 있습니다. Господь, некоторые могут выразить свою любовь, свое признание через пожертвование. 우리에게 있던 것을 우리의 것이라 주장하지 않고 주께 드립니다. Мы не говорим, что все, что мы имеем, это наше. Нет, Боже, это все Твое, и мы хотим все отдать Тебе. 하나님 받아주시고 우리의 삶과 더불어 하나님 아름다운 일에 우리를 사용하여 주옵소서. Господь, мы отдаем Тебе всех себя, отдаем наши жизни. Пожалуйста, через нас совершай свои добрые, свои священные дела. 우리 러시아 예배 성도들, 우리의 계획과 우리의 경험과 우리의 생각을 뛰어넘어 하나님의 역사를 보는 귀한 사람들이 되게 하여 주옵소서. Боже, мы молимся за все наше богослужение, за всех наших братьев и сестер, чтобы не нашими мыслями, не на основе нашего опыта, не по нашей воле мы жили, а по Твоей, Боже, чтобы Твоя история разворачивалась отныне и во веки веков. 이제는 우리의 모든 구원 사역을 이루신 우리 주 예수님의 은혜와 И благодать Святого Иисуса Христа, который все это нам подарил, 하나님 아버지의 사랑하심과 и любовь нашего Бога Отца, 성령 하나님의 인도하심이 и водительство Святого Духа, 오늘 이후로 우리의 삶을 주께 맡기며 주님의 인도하심을 구하며 받으며 나아가는 우리 모든 성도들 위해 мы молимся за всех наших прихожан, чтобы с этого момента мы верили свою жизнь в руки Божьи, и Он вел нас по этой жизни. 우리 러시아 예배와 우리 모든 가족들과 우리 교회와 그리고 우리 러시아 땅 우리의 가족들 친척들 위해 И пусть над всеми нами здесь, в Корее, и над всеми нашими родными и друзьями в родных местах, Господь. 지금부터 영원토록 함께 하시기를 Мы 축원하옵나이다. хотим, чтобы Ты был со всеми нами отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 안녕하세요. Всем здравствуйте. 오셨다가 좀 있다 오신 분들 오늘 너무 보내셔서 너무 마음이 좋았고요. Очень рад видеть тех, кого долгое время не мог видеть. 그 특별한 광고 소식은 없고요. 당분간 요 최대로 이렇게 갈 것 같습니다. И особых новостей как бы нет у нас, и некоторое время за вирусом мы вот будем вот так вот в таком режиме, наверное, встречаться.
안전거리 유지해 주시고 너무 협조 잘해 주시고 측정할 때도 기분 나빠하지 않고 웃으면 이렇게 해주셔서 너무 감사합니다. Спасибо за то, что вы с терпимостью встречаетесь со всеми этими условиями, что нужно мерить температуру, записывать свое имя, одевать маски, друг к другу сильно не прикасаться, не обниматься, не целоваться. Увидимся на следующей неделе. Всем до свидания. 끝인가요? 분명히 아끼는 시간 나오셔서 예, 우리 인사 나누고 교제하시고 가시겠습니다. 천만 년이 지나도 마음 변함없어요. 주를 향한 나의 마음 변함이 없을 거예요. 나의 삶을 이렇게 축복할 수 있을까? 주님만이 나의 삶을 채워줄 수 있어요. 아무것도 없는 내 삶에 오셔서 신실한 약속 말씀해 주셨네. 주님만이 그 약속 지킬 수 있어요. 주님만이 그 일을 하실 수 있어요.